Всем привет, друзья, с вами Кибербайки. На подходе вот такая колесница. Передняя втулка Xenium под эксцентрик и арк. Новая версия арк. Вот такие вот арочки. Круто смотрятся, очень красивые. И обода вот в таком стиле с наклеечками. Monster Energy. От бренда Weiman. XM280. Хорошие обода, отличные они, надежные. Подходят для МТБ, кросс-кантри, трейла. Можно использовать полностью в данных дисциплинах. Так что, если хотите колеса классные, обращайтесь, я вам соберу супер колеса на классных втулках. Всем хай-бай.